ключевым моментом любой сегодняшней информационно насыщенного мира побеждает тот, кто... Вот смотрите, мы пережили времена, когда... Я буду сейчас вам показывать. Вот, смотрите, в рекламе, на самом деле, когда контролировался вход, а не контролировался выход, да? Это были времена такого слова странное, креатив. Важно было привлекать внимание. Креатив на в русском это творчество, творчество, да? то есть появилась вот эта вот творческая реклама. Специ... Специалисты делали все, чтобы вас остановить, да, придумывали невероятные вещи, экспериментировали с разными вещами. Была эпоха такого детского креатива, когда были убеждены, что стоит показать обнаженную женщину, и все уже есть, да, потому что безусловная часть аудитории останавливает перед телевизорами, нами ну и так далее. Был период, был очень смешной такой, я помню, ролик того периода, где-то это года 90-е. Я активно собирал канские знаете, что канские ролики, завоевавшие призы на канском фестивале, реклама. Там, например, была такая смешная реклама, не помню чего. Я вам скажу, почему я не помню чего. Такой голос за кадром говорит, для того, чтобы потребители обратили внимание на рекламу, психологи говорят, что им надо показывать детей. Раз такие дети. Ну, просто фотографии детей. Или щенков. Раз такие щенки. Мы это сделали. Поэтому обратите внимание на нашу рекламу, телефон такой-то там, и так далее, и так далее. Ну, на самом деле это был ошибочный путь. Потому что в итоге вы ведь, товар покупаете не потому, что вам нравится сюжет. Я не помню, какой товар, видите? Я помню креатив, но не помню. Это были эксперименты. Вот мне кажется, что с интернетом и с новой эпохой, и с кризисом экономическим, потому что стали деньги считать впервые, перестали бросать рекламу в безумные суммы. Люди задумались о том, что не креатив является главным. Главным является содержание интерактив. А новое средства коммуникации это делают. Содержание понимания слова, да? То есть конкретная польза от этого сообщения, которое вы несете, есть там содержание или нет. Я, кстати, иногда так про людей говорю. Вот есть люди без содержания, а есть люди без содержания. Не хочется никогда тратить времени на людей без содержания. Потому что живут для того, чтобы жилось. Ты чего живешь? Чтобы кушать, чтобы спать. Ну, в лучшем случае детей выращивать, да? В лучшем, потому что на дети могут содержание найти. А есть человек, который живет потому что, он знает, почему он живет. Это, конечно, вопрос вопросов, но я не готов с вами на такие философские темы говорить не, не из-за вас, потому что я никак. Я сам себе не все ответы как бы получил, да. Так вот, содержание так и информационной насыщенности становится чуть ли не самым главным. И вы должны за него биться. И вот, кстати, в чем отличие хорошего у вас нет и плохого? У хорошего есть содержание, у плохого его поменьше или, или нет. И это то, за что вам придется биться, если вы на это не Второе слово называется интерактив, да? То есть одно еще очень важное свойство помимо отсутствия контроля, но оно на самом деле и есть. Почему? Потому что когда нет контроля на входе, что получается, что его заменяет? Интерактив. Каждый из вас может быть источником информации, источником редактирования. А сейчас, конечно, это выглядит смешно, потому что когда я пишу блог, как Сергей Гайдай, политехнолог, на корреспонденте, я за этот блок несу ответственность. Потому что все знают, что я этот блок написал. Зато есть такое творчество комментарий Можно выйти в любом и сказать, автор полный идиот. Этот человек живую, по своей фамилии мне никогда такого не скажет. Ну, с грубо говоря, он безнравственный, да? он готов только в анонимно. Но, но, это уже шаг, потому что чуть позже анонимов начнут изгонять. Потому что почему? Потому что люди начнут различать. их мнение не ценно. Они не берут ответственности. А мне не Сергея да, Сергей ценно, потому что он взял в него ответственность своим именем и фамилией, написав, что это он, да, как автор. Я не беру те сложные случаи, когда люди скрываются из-за того, что их жизнь угрожает опасность, там, да, или... Есть вообще признанные, например, прижившиеся псевдонимы. У меня, например, есть мой личный друг, у меня есть с ним общий проект. Кстати, очень советую вам в интернете его найти. Наберите густо водичка. Это украинский литератор. На самом деле он Юрий Топчин. Но он этого не скрывает. Просто так уже произошло, что его литературный псевдоним стал большим брендом, чем он сам. Да, помните, да, он больше след в мозгу оставил. Книжек он написал, к сожалению, мало, зато ведет, я считаю, пока единственный, самый замечательный курс специалистского мастерства. Если вы в современном мире, а в современном мире нельзя научиться писать, особенно короткие формы, потому что интернет пока требует коротких форм. Это раньше себе... Лев Толстой мог позволить несколько лет писать роман, телевизоров не было, свечки горели, эти тяжелые зимние И надо было сказать, почитать читать большой роман. Сегодня нет на это времени. Сегодня короткие формы работают. Да, вот Твиттера до максимум там, нескольких абзацев. Вот он учит писать. И есть курсы. Если вы выйдете, там есть его сайт. И можете эти курсы пройти. По-моему, они достаточно демократичны даже по цене. Да? Ну, вот так, я проходил это не раз и рекомендую. А Рекламой занимаюсь. Вот. Продаю, правда, нет. Никто его не вот, интерактив стал заменять этот контроль. И это является связью. Его мастерство публичной речи. Это тоже его другой курс. Вот этот да. очень дорогой. Да. Потому что мастерство публичной речи да. нужно да. публике более да. да. узкой. Я вам советую наберите курсы писательского мастерства. Какого мастерства? Да. Писательства. То есть их букв нету, поэтому я бы очень надеялась. Да, о чем я вам хочу сказать, что вы живете в удивительное время. Смотрите, что происходит и в чем, в чем раньше был помимо ответственности еще контроль за СМИ. Статус. статус. Что такое статус? статус? Понимаете слово «статус», да? Все mm -hmm. говорят «общественный вес». Это степень доверия к вам. Mm -hmm. а, ну, оно рождается в степени... Почему? А... А, вот смотрите, меня часто спрашивают, а как ты, вот, обычный украинский парень, себе позволял бы руководить большими издательными компаниями? Ну почему именно ты, да? Вот, ну специалистов же много. Я говорю, я брал ответственность, я реально брал ответственность за процесс. Таким образом мой статус вырастал? Так вот в современном мире, в котором вы живете, реально, не в интернете, не в виртуальном пространстве, к сожалению, статус установлен, и вы вряд ли, ну, вам, вам придется очень сильно трудиться над тем, ну, тратить много времени, чтобы привести какой-то статус. Кстати, базовая ошибка, попытка перепрыгивать. статус не получится. Ну, Потому что надо, как бы, знаете, есть такое понятие вот, киссонная болезнь водолазов, знаете, что, что такое киссонная болезнь? Это когда слишком быстро с глубины поднимаются, кровь закипает, в нем она не освобождается от азота. На самом деле есть социальная киссонная болезнь. А сейчас, кстати, в Украине это является мощнейшим социальным пороком. Кто обычно подвержен социальной киссонной болезни, да? Это вот представьте себе, как обычный человек проходит свое социальное взросление. Вот он ребенок, у него есть какие-то ресурсы, какой-то доступ к каким-то книжкам информации. Дальше он начинает как бы по ступенькам получать больше информации, больше доступ. Сейчас ты пока был в садике, тебе родители не покупали мобильный телефон. Ты пошел в школу, тебе родители сказали, вот тебе мобильный телефон, потому что тебе единственное, что ограниченный, вот ты должен звонить в команду, папе, тем друзьям, да. Ну, то есть он начинает как бы осваивать мир. И все это идет очень постепенно, вот ровно на той, той, той степени, насколько он берет ответственность на себя. Да? То есть, если ты готов взять ответственность, ты можешь пойти сдать на права и уже можешь машину. Ну, то есть, покупать, если ты берешь ответственность за себя. А есть такие как бы, социальные лифты, которые очень быстро летят. Обычно это люди, которые имеют огромные возможности и полномочия, не берут свой чары, да? И выдергивают одним рывком. Душа у него повзрослела, за ответственность он ни за что не взял. Зато возможности ему дали, слышат выше, без безнаказанности. Что мы сейчас видим, да? Любимое слово сегодня в социальных СМИ, любимая тема. Мажоры. Они убивают людей. Они уходят от ответственности. Да? Они к себе позволяют. Они не обладают ни моралью, ни нравственностью. Душа у него, извините меня, инфантильного ребенка, который может спокойно куклу разломать, и не делать различия между куклой и котенком. Ребенок же неплохой, потому что не понимает, да, что котенок что мы ножку нельзя оторвать, но есть родители, которые говорят, да, вот они говорить, нельзя, это живое. А кукла это не живое, может, исполнить, да, и так далее. Но даже куклу нельзя, потому что плохо ломать вещи. А вот она такое инфантильная, зато уже у него вместо игрушки машина, и живой человек на переходе, да? Ну и что, что сбил? Папа где-то, спасает, тут меня плохие дяди обижают, да? Но, с другой стороны, в мире статусы установлены. И вам трудно прийти Первый раз надо работаю и сказать, я еще не имею опыта, но уже хочу быть вашим главным. Я чувствую, что я могу быть главным. Он говорит, нет, вот и иди и начинай, да, постепенно. И любой попыткой перешагнуть тебя будут бить сильно по носу, Потому что нельзя. Надо же кислой болезнь не наступила. Я, кстати, особенно не с мажорами. Я наблюдал в своей профессии огромное количество молодых ребят, которые болели кисун, профессиональной болезнью. У него получалось что-то удачное, когда он был молодой. Иначе такое понять, это да? звезди человек начинает, звездная болезнь. Это вот, надо иметь защиту от этого. Одна из лучших защит постепенное восхождение. По чуть-чуть с со сознанием на каждой ступеньке. Что произошло, что ты освоил, какую ты ответственность за это берешь. К сожалению, как бы этого нет. А вот в интернете сейчас и в новых социальных СМИ полное бесстатусное состояние пока. То есть вы еще можете его за хвост поймать. Это означает, что это тот редкий случай, когда, придя вчера никем, можете через пару дней стать кем-то. Хотя, внимание, статус уже начали устанавливаться. Есть книга, советую вам ее прочесть, шведских авторов. Черт, я сегодня забываю, их фамилии они такие сложные. Знаю, что один из них играет в рок-группе «Армия любви». Блюнклист. Он Называется она «Нетократия». Наберите в поисковике «Нетократия». Эти ребята в 90-х годах сообщили, что будущий мир, новые СМИ социально изменят социальную структуру общества. Мир больше. И не так. Классы начнут делиться не по производственному принципу, да? Вы понимаете, что мир используется по производственному принципу, да? Есть класс владельцев средств производства, и есть класс наемных работников. И идея поэтому так называется. Владельцы производства за свободу, наемные работники. За что? За социализм. Ну, по большому счету. Вот. Это никого не нужно обижать. Это не плохо или хорошо. Это просто две идеи. Просто в Советском Союзе социализм был доведен до криминального состояния, безнравственного, когда жизнь человека перестала цениться, да? А где-то, извините меня, в какой-то стране до этого, ну, как бы, может быть доведена полная свобода. Это дикий запад. Когда прав тот, кто сильнее, кто быстрее стреляет. А не тот, кто, ну, вот. Поэтому э, они сообщили, что рано или поздно общество поделится на два класса. Высший класс будет называться метакрадом, То есть люди, которые а, рождают смысл и информацию, ее контролируют. И консюмеры, те, кто ее потребляет. Вот сейчас мы находимся во времена, когда их предсказание сбывается. Вот смотрите, я лично в Украине знаком и лично дружу с очень многими людьми, которые уже точно становятся первыми прото-классом Метократии. Например, это статусные блогеры, то есть те люди, которые пишут блог, и аудитория чтения которых большая. Я очень редко пишу блог на корреспонденте собственном, ну публичный блог, да. Мне, мне все равно интересно заходить, смотреть, сколько в итоге мои блоги набирают как бы ну, прос, про, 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 про просмотров, да. Но больше пяти тысяч у меня не было. Но у меня крайне редко бывает. Но я как бы не очень статусный, но какой-то там, да, есть люди, которые только читают, ничего не пишут.